Всем привет! Как же здорово, что в нашей жизни не заканчиваются чудеса, звезды, новинки, рыбаки и собачники. Ну, обо всем по порядку. Итак, новинка недели. Белорусские ученые разработали устройство от храпа. Выглядит эта штука как капа. Она надевается на зубы. В нижней части капы есть винт, который деликатно выдвигает нижнюю челюсть. И человек перестает храпеть. Ученые говорят, что с такой капой и без храпа у людей даже личная жизнь налаживается. Ну, не знаю. Как с такой штукой во рту заснуть, а уж про личную жизнь? А может быть, кто-то из вас уже попробовал это устройство? Расскажите, как оно? Звезда недели. Миллионные просмотры в ТикТоке набирает собачка Жужа. Живет она на заправке уже 10 лет, а раньше с местными пастухами пасла коров. Но пастухи ее обижали. Ай-яй-яй, нехорошо Жужу обижать. Сейчас у нее будка, еда и свобода. Что еще пожелать? Ну, может быть, квартиру? Правда, в квартире она жить отказалась. Уже пробовали. Ну, конечно, какая квартира, когда полстраны едет к тебе, чтобы почухать твой бачок? Чудеса недели продолжаются в лесу под Белыничами. Помните, я рассказывал, что там нашли свалку. Одежда развешана на деревьях, детские игрушки, обувь. Так вот, по соседству с первой свалкой обнаружили еще две. На этот раз в силосных ямах. Одна похожа на оборудованную из подручного материала спальню, а другая на кухню. Лесничие опять очень удивились и несколько часов разбирали и вывозили весь этот хлам. Ну а местные жители не на шутку испугались, что за сосед такой у них появился. Ну, обещали найти его и показать людям. Ждем показ недели. Спасение недели. Гомельские хирурги извлекли из обычного ребенка аж 20 магнитов. В субботу семья сходила в гости к бабушке и дедушке, а в понедельник малыш уже лежал на операционном столе. Он жаловался на боль в животе. Сейчас ребенка ждет долгая реабилитация, а врачи предупреждают, что магниты и батарейки – самые опасные предметы для ребенка, и чаще всего глотают именно их. Правда, бывает разные. Так вот, один раз в Гомеле из ребенка достали 41 белорусский рубль и 186 российских. Получается, какой-то ребенок-копилка. Берегите своих детей. Противостояние недели. Молодеченские рыбаки против молодеченских собачников. В Молодечно любители зимней и летней рыбалки любят посидеть на берегу местного водоема. Ну, конечно же, тихо, спокойно. Иногда клюет, иногда хорошо клюет. Но весь кайф портят собачники, которые выгуливают своих собак где попало. Ну им даже площадку оборудовали неподалеку. Нет, надо именно к водоему. Так ладно бы просто гуляли. А так гуляют. Собаки того, а хозяева за ними не убирают. Рыбаки жалуются. Посидеть возле водоема с удочкой невозможно. Запах отвратительный, а летом вообще вонь стоит. Дорогие рыбаки, я могу вас обрадовать. Хозяев собак обязали сразу же убирать собачьи какашки. Иначе штраф. Как думаете, поможет? И это все новости за неделю, которые мне приглянулись. Смотрите меня здесь, в ТикТоке, подписывайтесь, комментируйте, буду рад. Пока.